Так, всем привет! Сегодня у нас в кадре довольно необычная коробочка с моделью для сборки. Российский ударный вертолет К-52 «Аллигатор» от производителя Arma Models. Так, во-первых, сразу хочу сказать, что это 3D-печатный набор, то есть это не пластик, не лисье, ни высокого, ни низкого давления, это полностью, практически полностью напечатанный на 3D-принтере набор, и также, собственно, как сама коробка, там сам набор, так и производитель, они несут в себе достаточно много необычного, скажем так, для обычных обзоров, поэтому, возможно, часть вводная, где будет много болтовни, не касающейся непосредственно комплектации набора, она будет довольно длинная, возможно, даже длиннее, чем сам просмотр комплектующих, поэтому, наверное, кому этого не интересно, могут сами промотать, собственно, до обзора содержимого коробки, деталей и так далее, а я начну именно с некоторого количества болтовни, потому что интересно. Так, во-первых, чтобы, наверное, сразу прототип закрыть, К-52, да, 48 масштаб, артикул сказать точно не могу, вот есть как бы в явном прям четком виде производитель не пишет, есть штрих-код, который вот гласит что-то похожее на М4800, но при этом в интернете и на сайте самого производителя, скажем так, я видел другой артикул 48200, кажется, или что-то такое, то есть какой в итоге артикул не совсем понятно, но пока вроде бы эта машина в единственном экземпляре у данного производителя, поэтому, наверное, в любом случае найти можно. Собственно, производится набор, я так понял, с 2022 года. Так ладно, пока 52, значит, машина, собственно, наследник уже бывшего у нас на обзоре модели звезды К-50, 50 черная акула, это у нас К-52 аллигатор. Во многом примерно до кабины, плюс-минус конструктивно К-52 повторяет К-50. Это та же схема винтов, та же расположение вооружения, хвостового, оперение двигателей и так далее. Единственное, что с К-50, по сравнению с К-50 произошла смена концепции. Если у К-50 была такая достаточно экспериментальная концепция с одним пилотом, который оператор вооружения, и пилоты там, по идее, должны были использоваться эскадрильи с беспилотниками, которые будут делать целеуказания для машин, а уже сами машины будут дорабатывать цели, то К-52, судя по всему, от этой концепции отказались, вернулись к чему-то похожему, наверное, на компоновку. Не компоновку, а схему использования тех же Ми-24 и прочих двухместных вертолетов советских еще, соответственно, сделали кабину на 2 места, они сидят рядом друг с другом, в отличие от, например, Ми-28, от Ми-24, соответственно, кабина бронированная, оператор вооружения и пилот, соответственно, они во многом дублируют свои функции, могут перехватывать друг у друга управление и так далее. А в остальном, в принципе, эта машина похожа на К-50. Соответственно, произведено было, по-моему, около 150 что-то такое машин, из которых, наверное, по-моему, 100 где-то на вооружении Российской Федерации. Так с 2008 года шло производство, а где-то, по-моему, в районе 40-50 были проданы Египту. Машина успела в серии поучаствовать в боях на Украине, но, в принципе, наверное, тут особо углубляться не стоит. Ладно, переходим к самому набору и вообще ко всей этой теме. Сначала про 3D-печатные модели. Значит, я в этой теме как бы новичок, 3D-печатью не увлекался, в 3D-печатных моделях ничего не понимаю. Весь мой опыт, наверное, ограничивался какими-то допами 3D-печатными, как раз, возможно, за производством Arma Models, которые мне попадались в их предзаказах. В принципе, на этом уровне понимаю. Но кое-что, в принципе, слышал, знаю, и могу сказать, что, в принципе, тема эта стала активно очень именно в стенд-моделизме продвигаться где-то, наверное, пару-тройку лет назад. Я так понимаю, что произошло. То есть принтеры, 3D-печатные принтеры, они с нами уже давно на потребительском рынке. Люди там всякое деталье печатают, разное печатали. Но точности печати 3D принтеров потребительских и долгое время не хватало. То есть можно было печатать только крупноузловое, что-то такое, довольно выглядящее зачастую неряшливо, требующее какой-то дополнительной постобработки. То есть мелочевку, например, в 48-м, 35-м и меньше масштабах, то есть как бы очень хотели напечатать на 3D принтерах, но просто тупо не могли, не было таких потребительских устройств. И я, судя по всему, понимаю, что где-то пару-тройку лет назад произошел какой-то сдвиг технологического уклада, скажем так, и, судя по всему, на рынке стали появляться дешевые 3D-принтеры, которые позволяют с высокой точностью печатать мелкие детали, которые в целом не требуют, я так понимаю, даже какой-то особой постобработки, то есть буквально напечатал и можешь прям вот
напечатать себе кит модели в 48-м, в 35-м, в каком хочешь масштабе. И это все стало резко активно развиваться. То есть в основном, я так понимаю, это фотополимерная так называемая печать, но я в терминологии там не особо шарю, может быть, где-то чего-то и не понимаю. Но вроде бы в основном используются принтеры с фотополимерным механизмом печати. Так вот, судя по всему, тут на сцену у нас стали выходить, скажем так, полугаражные производители модельных китов. То есть Arma Models не единственный на рынке производитель, их довольно много, но они, в принципе, в основном еще те, кто печатает киты на фотополимерных принтерах для стендового моделизма, это, в принципе, еще такой немножко гаражный, такой полулюбительский уровень какого-то бизнеса, производства, то есть когда это условно все в каких-то площадках выкладывается, вот люди это чуть ли не как методом это самое какой-то такой полуакционной торговли продают, вот печатают, грубо говоря, пакуют в коробочки, там как условно, как кустари рассылают это все вручную по почте энтузиастам, то есть в основном печатаются, да, может быть, что-то, что в массовом пластиковом моделизме не выпускается, может быть, какое-то что-то такое на заказ, то есть делаются 3D-модели, да, надо сказать, что для печати на 3D-принтере, да, ему нужно подсунуть модель, соответственно, модели тоже, в принципе, стали активно новые делаться, это, конечно, 3D-модель сделать это гораздо более сложный труд, нежели просто включить и напечатать ее на 3D-принтере, то есть, ну, тут подтянулись уже квалифицированные специалисты, тут чего только нет, как модели делаются из нуля, так они зачастую 3D-модели для печати на 3D-принтерах подворовываются уже из имеющихся ресурсов, то есть воруются где-то, может быть, на открытых каких-то ресурсов 3D-моделей, где-то, может быть, крадутся, нелегально копируются, и даже я слышал, есть такое явление, как выдирание 3D-моделей для 3D-печати из компьютерных игр даже, то есть даже такое происходит, что, казалось бы, ну, конечно, совсем забавным. И так вот, за кустарями стали подтягиваться и более крупные игроки, и вот в данном случае Arma Models это, скажем так, ну, плюс-минус более-менее крупный игрок. Давайте переходить к производителю Arma Models, да, кто такие. Кто, наверное, живет в Москве и моделями интересуется, наверное, плюс-минус знает. Модельный магазин Arma Models, по-моему, на Профсоюзной он сейчас находится, у них один, по-моему, только филиал в Москве, в других городах нет. Соответственно, иначе он уже желтый магазин, когда он только появился несколько лет назад, он назывался изначально Armata Models, но потом, судя по всему, им объяснили, что брендом Уралвагонзавода пользоваться нехорошо, и они переобулись на Armu Models. В общем, модельный магазин довольно большой, крупный, и он известен прежде всего сначала такой достаточно агрессивным таким маркетингом, то есть они вошли на рынок стендового моделизма очень громко, ну, собственно, как, наверное, и стоило, наверное, заходить, так как рынок, в принципе, плюс-минус уже был, наверное, поделен, а они активно очень стали продвигаться по соцсетям, в интернете реклама и так далее, какие-то постоянные там маркетинговые акции, какие-то вот приглашение каких-то, скажем так, opinion-мейкеров от моделизма, да, которые участвовали в их рекламе, маркетинговом продвижении. Потом они, собственно, первые, кто изобрел, например, такую маркетинговую тему, как предзаказы моделей. То есть, насколько я помню, массово это в первый раз придумала именно Arma Models. То есть, когда по фиксированной цене там делается предзаказ на модель, да, обычно на средней рыночной цене, а туда как бы бесплатно закидываются какие-то элементы дополнительного автомаркета, да, и, соответственно, тем самым как бы создается конкурентное преимущество, да, то есть они очень часто это делали с звездовскими моделями, на которые диктуется цена производителям, поэтому, в принципе, у них так получалось очень хитро, да, то есть добавляя туда доп, они, в принципе, снижали маржу, но тем не менее, как бы привлекали к себе покупателей и существенно, видимо, выигрывали на объемах, потому что люди, конечно, хотели... У всех цена одинаковая, а вот, например, у Arma Models оказывается, что там тебе могли там дать какой-нибудь трос, там какие-нибудь там 3D-печатные фонари, там какие-нибудь там условно, еще какие-то деталировки, антенны, вводы и так далее, вот всякое такое. Потом, кстати, все магазины крупные практически на рынке стендового моделизма, они эту тему подхватили и стали делать то же самое, потому что, судя по всему, это достаточно успешная маркетинговая акция оказалась.
Вот. Ну, также скандальная какая-то слава, например, там достаточно был известный скандал с производителем Arc Models у магазина Arma Models, когда они, соответственно, стали продавать, если я не ошибаюсь, La 9 или что-то такое по цене ниже рекомендованной производителем, и в итоге производитель вообще запретил, собственно, продажи магазину, отгрузку своих моделей. В общем, там был какой-то дикий срач в соцсетях. Ну, в принципе, наверное, кто об этом не знает, тому, наверное, повезло, потому что, ну, в принципе, это, конечно, все бред и не особо интересно, но, тем не менее, вот чем магазин известен. И с какого-то момента, то есть все это у них начиналось с допов, как раз вот предзаказанных, у них стали появляться 3D-печатные допы собственного производства. То есть сначала по мелочи, потом больше. То есть было видно, что ребята подключились именно к 3D-печати. Причем, судя по всему, довольно массово. То есть на одном принтере ты у себя там, я не знаю, на кухне, на балконе столько не напечатаешь, да, чтобы, грубо говоря, там целый магазин продукции, целую завоз каких-то там, скажем так, популярных моделей обеспечить этими допами. То есть, судя по всему, там у них какой-то небольшой, возможно, цех этих 3D-полимерных принтеров где-то присутствует, соответственно. И, в конце концов, эта тема у них продвигалась, а потом они показали, что они вообще прям серьезно заходят. То есть, они хотят уже как бы не только быть торгашами, барыгами, магазинщиками, а уже прямо хотят выйти за счет своих 3D-полимерных принтеров, скажем так, практически производителями. То есть делать, то есть и количество доп у них увеличивались, габариты там, то есть они постепенно уже стали выпускать целые, скажем так, 3D-печатные модельки, там вот броневик Фалькатус, там еще какая-то по мелочевке, масштабы росли, и в конце концов они вот, например, сделали первую большую свою 3D-печатную модель Т-95, если я не ошибаюсь, концептуальный, опытный, экспериментальный танк, на котором вроде как там прорабатывались узлы для будущей арматы. Вот они полностью на 3D-печати анонсировали, оформили, сделали как полноценный выпуск модели, предзаказы оформили. И там цена, в принципе, была плюс-минус, но она что-то такая плавала, я уж точно не помню, от 3 до 4 тысяч рублей. Надо сказать, что сразу про цены, что на заре всего этого, скажем так, хайпа с 3D-полимерной печатью, 3D-принтерами, цены на такие 3D-печатные модели, они были высокие. То есть все это начиналось с высоких цен, потому что все-таки печать, она в большинстве случаев это полуштучная, мелкосерийная тема, и принтеры сами дорогие, и как бы за счет новизны и того, что это в принципе никто еще не делал, то есть всегда как бы на раннем выходе на рынке всегда цены высокие, какие-то появления чего-то нового. А вот Arma Models, например, цены начала в принципе снижать, то есть у нее что вот на многие вот ее Т-95, на К-52 аллигатор, тоже полноценный набор уже 3D-печатной модели 48 довольно крупных, да, 35 и 48 масштабы, надо сказать, то есть это уже крупные модели. Они цены, в принципе, стали опускать уже фактически до уровня плюс-минус аналогичных, обычных, пластиковых, литье высокого там давления наборов. То есть это 3-4 тысячи рублей у них буквально цены были. Там, может, какие-то скидки туда-сюда. Соответственно, это плюс-минус уже, буквально сталкивает в каком-то смысле лбами, да, с обычными производителями моделей. То есть, например, вот этот мне набор достался за, 3000 рублей. Там была уже скидка у меня какая-то там их клубная или что-то такое, как раз получилось. 3000 рублей, в принципе, это достаточно дешево для 48-го масштаба и сложного, скажем, такого К-52 детализированного вертолета. Это достаточно приемлемая сумма. Я бы даже сказал, что многие импортные модели в таком масштабе, аналогичные по размерам чему-то там, я имею в виду пластик, да, сборные, они, собственно, дороже, скорее всего, будут, да, те же самые там, условно, какие-нибудь Apache от Takoma или что-то такое. Хотя там масштаб, по-моему, покрупнее. Да ладно. Ладно. Так что вот, в принципе, они вот так вот решили серьезно заходить. Видимо, за счет массы более-менее крупносерийного относительно кустарей-одиночек производства, они решили как бы оборотами, наверное, маржу свою добирать, поэтому и цены снижают. В общем, может быть, какой-то элемент демпинга был в ценах, не знаю точно. Но единственное, что можно сказать, что все-таки, несмотря на то, что как бы вроде как уже производитель, вроде как производим, но все равно какой-то налет кустарщины, конечно, есть. Это, конечно, не завод, это не фабрика, это не какое-то конвейерное там производство, это все-таки просто, скажем так, подсобка, наверное, условно какой-то маленький цех, где у вас стоит определенное количество этих 3D-принтеров, и их там
они у вас нон-стопом растят эти детальки, собственно, ну, то есть никакого там, я так понимаю, особо сложного именно в 3D-печати технологического процесса нет, то есть там вся сложность в производстве 3D-модели, которая у них, я так понимаю, оригинальная, то есть да, у них, скорее всего, работает какие-то наемные, может быть, собственный штат, может быть, наемные 3D-моделеры, которые, судя по всему, эти модели делают. Насколько я понимаю, это никакие не краденые модели, по крайней мере, вроде как все оригинал, ничего другого, по крайней мере, я не слышал. Ну, в принципе, это все равно как бы немножко такое полукустарное производство. Но, то есть, крупных серий у этих моделей нет пока еще. То есть, это не Звезда, не даже не Arc Models и не Восточный Экспресс. Это не тысячи наборов производства. Там, наверное, мне кажется, сотнями все исчисляется. То есть, в принципе, вот эти модели, они после своего предзаказа, они достаточно быстро пропали из, собственно, магазина Arma Models. И до выпусков я пока еще у них не видел. Ну, в общем, собственно, наверное, на этом все, что можно рассказать, собственно, про производителя, про конкретно эту модель 2022 года. И надо уже нырять внутрь, наверное, ну и, по крайней мере, коробку посмотреть, да. Что по коробке? Да, собственно, боксар, где просто фотография, написано название, масштаб. С боковиков мы видим фотографии, я так понимаю, собранные, окрашенные модели. Внезапно, видимо, изготовлено по лицензии АО «Вертолеты России». Вот это, кстати, надпись меня очень удивила. Я не ожидал, что магазин уровня Arma Models реально договорился с акционерным обществом «Вертолеты России», которое, собственно, производит К-52. Но, судя по всему, договорился, раз нашлепку приделала. Хотя вот логотип почему-то не привел, не знаю. Обычно вот Звезда еще гордо логотипы шлепает. С обратной стороны, опять же, тоже фотография, одна фотография, собственно, собранной модели. Забавный такой вариант, кстати, я так понимаю, на СВО. Тут можно это увидеть с замазанными знаками опознавательными. То есть, в принципе, прототип можно угадать. И, ну что тут, информации, собственно, никакой печатной по самому набору на коробке больше нет, единственное, вот какие-то благодарности. Так, разбираем это все дело, пытаемся как-то вскрывать. Тут это сделано в таком формате картонной коробки, в некой супер обложке. Такая вот коробка внутри, она с маркировочками от Arma Models, хотя, конечно, видно, что это обычная плюс-минус, ну не обувная, но такая плюс-минус простенькая какая-то коробочка, достаточно стандартная. Мы ее открываем и видим тут уже интересное. Да, надо сразу сказать, что как бы это не совсем тот фабричный набор, к которому мы привыкли к набором, скажем так, Звезда, Тамарк, Таком, Менк и прочее. Тут, конечно, будет кустарщины достаточно сильно нести, попахивать, поэтому, в принципе, наверное, вдвойне интересно. Вот еще пояснение дополнительно Arma Models, где мы видим перечисленные детали. Тут у нас видно, что и магнит, и стекло. Ладно, мы это все посмотрим. Второй упаковщик, звездовские традиции. Цианокрилатный клей нам, да, суперклей показывают. Да, надо на этом сказать, что 3D-печатные модели, да, это исключительно сборка на цианокрилатном клее. Никакой модельный клей, собственно, нам детали эти не растворит и не подплавит, поэтому исключительно цианокрилат. И насколько я помню, все эти детали, все эти, собственно, модели, их надо беречь от солнца. По-моему, там могут нехорошие вещи произойти с данными печатными, скажем так, сборками. То есть на солнце они могут сильно пострадать, соответственно, нужно до окрашивания их, по крайней мере, от солнца беречь. Так, внутри мы видим инструкцию, которая такая у нас вроде бы с одной стороны на глянцевой бумаге красивая, дорогая, но с другой стороны это просто листы сложенные вместе, даже не прошитые. Такой вот несколько листов инструкции. Внутри мы видим, значит, упакованные вот уже сборки отлитых, собственно, напечатанных деталей. То есть вот видим, что вот так вот оно примерно печатается. То есть сама деталь внутри, вокруг это все обрешетки такие, поддержки так называемые. Это все, кто не знает, необходимое, ну, частично эти технологические процессы 3D-печати это все обуславливает, наличие вот таких крупных поддержек. Частично, возможно, это сделано для сохранности при транспортировке. То есть все вот эти поддержки, это все будет удаляться вручную. Это, кстати, один из, ну, достаточно больших, серьезных минусов 3D-печатных моделей в том, что большое количество вот этих вспомогательных различных элементов
и поддержек, скажем так, которые придется удалять вручную. То есть это вам не пластиковый набор, где вы скусили условно 2-3 питателя, да, зачистили и все. С такими вот деталями придется, конечно, повозиться, несмотря на то, что все эти поддержки, все элементы, они скусываются достаточно элементарно, но зачищать все-таки, скорее всего, места их соединения непосредственно с самими деталями, это придется все делать. Вот что мы тут видим. Ну, я думаю, сначала, наверное, все-таки извлеку, да. Так. Хотя, честно говоря, так как у нас все достаточно сложно тут упаковано, в принципе, наверное, чтобы не извлекать это все по порядку, наверное, можно будет сразу по порядку извлекать каждую сборку. Или начать сначала с инструкции. Не, наверное, давайте начнем сначала с инструкции. То есть вот так вот это все выглядит. Здесь у нас по факту там еще какое-то количество деталей. Начнем с бумажной части. Кое тут не очень много на самом деле. А потом уже перейдем непосредственно к деталям. Ну, собственно, как я уже сказал, это просто стопочка глянцевых листов, которые даже не прошиты у нас. Что у нас тут? Так, надо еще правильно разобраться с порядком, потому что, судя по всему, у меня тут немножко перепутано. Шаги просто пронумерованы, значит, вот инструкция сборка К-52, Arma Models. Интерьер, соответственно, первый шаг у них это интерьер. Ну, видно, что инструкция это, в принципе, такой плод немножко кустарного творчества. И, с одной стороны, хорошо, что эта инструкция есть, потому что я, насколько понимаю, кустарных 3D-печатных наборов зачастую инструкции вообще нет. Ну, как бы да. Ну, тут она хотя бы есть, в принципе, тут есть что собирать. Начинается все, я так понимаю, с кабины пилота и, соответственно, стрелок. Тут у нас все вот так вот, ну, как скажем, как сами придумали делать инструкцию, так и делали. Обозначены у нас дополнительными элементами, видимо, те детали, которые нужно приклеить. Но тут видно, что очень примитивно. Это не звезда, это вообще не каноны инструкций пластиковых для стендового моделизма наборов. То есть тут просто распечатаны, вставлены какие-то, видимо, узлы из 3D-редактора, показано, как это должно выглядеть. И просто буквально текстом у нас просто написано, что вот что-то мы должны куда-то приклеить, причем никаких стрелочек, никаких схемочек, да, чего, где, как, куда вставить. Тут исключительно все это просто общий вид и какой-то текст с какими-то минимальными показыванием шага, чего, к какому именно элементу какой-либо шаг относится. То есть также у нас тут как бы и окраска все здесь описано, то есть что-то окрашиваете сразу, с питателей, что-то как бы чего где вклеить. То есть, в принципе, тут, несмотря на то, что инструкция какая-то есть, но, судя по всему, конечно, разбираться с ней надо будет внимательнее, и это вам не обычная инструкция. Это все-таки попахивает кустарщиной, попахивает гаражом, поэтому как бы тут вот такая вот инструкция у нас есть. Единственное, что они разные узлы промаркировали цветом, в принципе, наверное, это нам должно помочь. Потому что вот эти все подсборки, я так понимаю, вот в массе своей это все просто крупно напечатанный один узел. Да, это тоже часть реалий 3D-печатных наборов. Фотополимерные принтеры, они позволяют достаточно крупные узлы моделей, каких-то деталей отливать буквально в одну деталь, то есть там, где из пластики это на литниках отлить невозможно, то есть делаются всякие ухищрения в виде многоразъемного литья и так далее, а вот на 3D принтерах зачастую это совершенно не проблема, и даже сложные какие-то 3D, скажем так, такие элементы, они отливаются сразу, но все-таки все равно собирать придется. Второе — это сборка винтов, перекос лопастей, вот видно показано, там и лопасти у нас отдельно, детали с питателей, ну как бы, то есть, понимаете, детали с питателей, например, это написано, то есть вы сами должны выяснять, то есть, да, как литник, да, пластиковый набор, да, там все детали промаркированы номерами. Здесь, насколько я понимаю, у нас маркировки номерами деталей вообще нет как таковой, то есть вы все это исключительно зрительно будете находить, и как бы мы это потом увидим. Единственное, что нам будет в этом помогать, это все-таки не очень большое количество деталей. То есть, в принципе, чисто зрительно можно сопоставить то, что написано в инструкции, и то, что у нас имеется, собственно, в деталях на рамках этих самых. Ну, все описано текстом. То есть, никаких стрелочек, то есть, буквально то, что у нас обычно стрелочками куда чего. У нас
соответственно, написано это все просто текстом. То есть ошибиться здесь можно. Я даже случайно встречал как-то в группах то ли телеграмных, то ли ВКшных Army Models, где были жалобы. Люди неправильно собирали как раз механизм винтов, там приходилось представителям производителя магазина им там объяснять, извиняться даже частично в том, что типа, что вы не так собираете, на самом деле у вас все нормально. Но на самом деле понятно, что это происходит, потому что, скорее всего, не очень понятная инструкция. Сборка вертолета. Здесь что у нас показано? Ну, это третий шаг, внезапно у нас сразу появляется практически весь вертолет собранный, как-то внезапно достаточно. Ну, я так понимаю, цветом промаркированы именно те детали, которые надо присоединить отдельно. Кое-что показано крупно, то, что, видимо, производитель посчитал, что это нужно показать. Можно также установить прозрачные детали, вот это вот, скажем, забавно, вот это вот можно также, да, а можно и не ставить. То есть много-много текста, потому что вот, понимаете, это всегда характерно, когда в инструкциях много текста, ты понимаешь, что люди не смогли это нарисовать на рисунках, да, потому что, ну, графическая информация, схемы, стрелочки, это всегда нагляднее, чем, конечно, писать много-много текста, потому что текст обычно зачастую можно понять неоднозначно. То есть, опять же, вот инструкция по шагам, все у нас тут из вакухи. Используется, да, термин «установить вырезанное из вакухи стекло». Ну, вакуха, кто не знает, это вакуум формованное, скажем так, формовано из пластика такие прозрачные детали, обычно в старых наборах, ну и вот в этом тоже, кстати, используется для изготовления фонаря кабины. У нас прям так в инструкции пишут «вакуха». Ну, соответственно, это довольно слабое место этого набора, но мы это потом посмотрим. То есть это все касается фонаря и так далее. То есть вот, ну, такие вот у нас, собственно, инструкции, каких-то других инструкций у меня для вас нет по данному набору. Скажите спасибо, что такая есть. Антенные датчики, опять же, вот, судя по всему, все, что цифрами, наверное, обозначено, ну, я так понимаю, это отдельное деталье. Но есть цифры, кстати, может быть, я и не прав, что сказал, что нет маркировки на сборках, на вот этих самых, скажем так, как даже, я не знаю их назвать, не отливки, а ну, скажем, на рамках, да, вот этих напечатанных. Может быть, там и есть, потому что цифрами что-то все-таки промаркировано, но оно все промаркировано уже на собранной модели, соответственно, вот как бы смотреть мы будем сами, что как туда подпихнуть, как что подклеить. Значит, ну и вот с разных проекций это еще показано, как присоединить. Надеюсь, разберемся. Сетки охлаждения. Сетки охлаждения, я смотрю, много довольно чего такого устанавливается. Не совсем понятно, 3D-печатное или что. То есть видим, что много всякой деталировки тут. Я так понимаю, каждая эта сеточка — это отдельная деталь. То есть деталей, на самом деле, несмотря на то, что 3D-печатный набор, в принципе, будет немало. И вариант с открытой кабиной у нас тоже дается. Я так понимаю, что, ну, соответственно, вакуум-формованным остеклением, конечно, я даже не очень хорошо себе представляю, как это будет выглядеть, но, наверное, что-то такое изобразить можно. Хотя почему у нас вот здесь открытая кабина, хотя по кабине мы разбирались, если не ошибаюсь, аж на 3-2 шаги, но внезапно к 5-му шагу мы опять должны узнать, что у нас есть возможность сделать открытую кабину. Ну, вот такие вот, как говорится, инструкции. Ну и вот, всего лишь, собственно, третий глянцевый листик, на котором только на одной половине у нас, собственно, появляется буквально практически финальные шаги, я так понимаю, устанавливается винт, пилоны вооружения, которые у нас, как бы, в принципе, вот по ним крупная схема есть. 3-5 градусов, тут перекос винтов, ну ладно, все текстом и так далее. Установки пилонов с магнитами, то есть, судя по всему, у нас производитель дает опцию на, скажем так, горячую замену вооружения на модели вертолета. Видимо, для этого у нас присутствуют даже в наборе магниты. То есть что-то у нас какие-то предупреждения с восклицательными знаками. То есть, ну, как бы вот
понятно. То есть удачи это все в голове вообразить. То есть когда много текста в инструкции, как бы, ну, сами понимаете, разбираться вам с этим придется самим. То есть, вот, что я уже, собственно, говорил, пахнет немножко гаражом. Дополнительные упоры для пиломов, куда магниты ставить, собственно, вооружение на инструкции, я так понял, вообще не показано, то есть оно, видимо, там просто в наборе где-то присутствует, но какое его ставить, это вы должны, соответственно, разобраться сами, какие-то смоляные детали, суперклей, что-то там, вот, опять же, текстом написано. Благодарим за ознакомление с инструкцией. Ну, как бы вот, ознакомились с инструкцией, конечно, за инструкцию, 3 с минусом, наверное, можно поставить. Давайте переходить, собственно, к самим рамкам. Собственно, смотреть будем, наверное, по порядку, как оно все лежит в коробке. Лопасти винтов. Вот так это выглядит. Полностью обрешетка из поддержек и защит. То есть, достаточно тонкие ажурные детали. Не знаю, реализован ли, вообще должен быть ли провис лопастей, но вроде бы какой-то он небольшой есть. Надеюсь, что копейный. Вот так это все выглядит. Лучше не покажешь. Обрешетка, вот, например, элементов автоматической пушки, она сбоку ставится, если не ошибаюсь, на вертолет. Вот, например, можно показать, увидеть, что огромный, сложный, крупный, сложный узел, орудия, там какие-то приводы, какие-то снарядные ленты, возможно, механизмы. То есть, вот если это можно все увидеть, в принципе, сверху, вот это все отлито в один элемент, то есть оно закрыто вот этой сеткой, но по факту это один большой крупный элемент, он полностью сложный 3D элемент, отлит в одну деталь, и, соответственно, вот даже отверстие в стволе орудия у нас присутствует. То есть, собственно, вот это, скажем так, величие фотополимерной 3D печати. То есть, вот что можно делать на 3D принтерах сейчас. Крупная, значит, рамка с узлами, опять же. В основном тут много всего совмещено. В основном детали винтов, приводы, механизм перекоса и так далее. Опять же, два сложнейших, скажем так, элемента. Вы видите, да, что тут все тяги, вот все вот эти сложные, тонкие элементы, которые, в принципе, в таком копийном масштабе, их не то, что как бы придется очень сильно членить, например, в пластиковом литье, да, в 48-м даже масштабе, но тут видно, что, скажем так, масштабность и мелкость, маленькость некоторых элементов, она такая, что ты понимаешь, что это просто даже невозможно отлить в пластике. То есть некоторые приводы, трубки какие-то, гидравлика, но они очень тонкие, то есть их нельзя сделать в пластике, это я, в принципе, уже понимаю. Тут маленько сюда упала же маленькая рамочка с элементами тех самых каких-то решеток охлаждения, что-то еще, да, про это у нас был отдельный там указатель, то есть это все тоже это не травление, это исключительно, соответственно, то же самое 3D-печать, с этим мелочью, конечно, надо быть очень аккуратной, да, вот мы видим, кстати, сюда же попала и переплет кабины, лобовая его часть, еще там какие-то элементы. В основном это детали винтов, да, очень сложные. Но видно, что действительно это крупные узлы, которые, в принципе, все снимаются зацело и ставятся на модели. Единственное, конечно, придется на многие элементы в данном вертолете, это не танк Т-95, конечно, многое там придется окрашивать до сборки, в частности, внутренности кабины и какие-то еще элементы. Тут как бы 3D-печать нам ни в чем не спасет, как бы все-таки многое надо красить непосредственно до окончательной сборки. Вот такой вот крупный элемент. Маленькая рамочка с мелочевкой тонкой, такой ажурной. В основном вот тут я вижу из такого забавного дворники остекления, элементы каких-то сигнальных огней, какой-то мелочевки, там антенны, датчики, возможно, может быть какие-то частично поручни, подножки. Супер мелкая деталировка такая, вот она прям идет, но видно явно масштабная. То есть вот с этой штукой, конечно, придется возиться аккуратно пинцетами, ничего не сломать, как бы, и на конечной модели, конечно, это все. Да, тут, наверное, даже скорее сложность будет состоять еще в, скажем так,
Приклейки это всего цианокрилатным клеем. Цианокрилатный клей не самый удобный, собственно, для модельных работ. Обычный пластиковый клей в этом плане гораздо удобнее. Тут с цианокрилатом придется очень аккуратненько возиться. То есть это какие-то вот для такой мелочевки, как здесь, например, это какие-то супер микро точечки клея нужны, то есть чтобы это все как-то аккуратно склеивать. Ну, такие вот реалии. То есть у 3D печатных моделей не только лишь плюсы, но в принципе большие минусы есть. Так, другой цвет, соответственно, печати у нас. Да, вот видно, кстати, к вопросу о маркировки номерами деталей. Я подозревал, что номера там все-таки какие-то указаны, но по факту я вот посмотрел, как все серые отливки, не отливки, а рамки, никаких номеров я на рамках под деталями и на деталях, ну, на деталях не должно быть, не увидел, поэтому, видимо, все-таки маркировка номерами это все-таки исключительно какая-то штука для инструкции, с реальностью она связи, судя по всему, не имеет. Так, вот, другой цвет, рамка, так я смотрел, в основном это, скажем так, ну, в кавычках, крылья, то есть элементы поддержки для пилонов с вооружением, полностью две штуки отлиты полностью фактически зацело, и вот, по-моему, деталь хвостового оперения у нас еще какая-то крупная, ну, достаточно крупные такие твердые детали. Так, помимо этого, еще крупная самый крупный элемент отливки, вот он так сделан. Характерная для 3D печати, в принципе, тема. Фактически корпус вертолета, не считая, собственно, части кабины пилота и техника по вооружению, все отлито практически. Нет, я извиняюсь, да, даже кабина, она, вот она, собственно, кабина у нас здесь есть. Практически полностью корпус вертолета отлит, соответственно, одной деталью. Вот так он выглядит. Вот эти характерные поддержки. То есть вот так, судя по всему, это как-то все в реальности выращивалось, скажем так, печаталось на 3D принтере. Вот эти поддержки, видно, что они так очень замысловато подходят к элементам, сложным элементам конструкции. Вот это кое-где вот так это все выглядит. То есть это все придется аккуратненько удалять, как-то срезать. Не знаю уж, насколько сложно будет удалять, соответственно, следы этих поддержек. Ну, повозиться придется, да. Но видно, детализация достаточно, конечно, достойная. То есть это все, никакого располовинивания корпуса нигде. Все зацело, то есть клепочка присутствует. Абсолютно мелкая, мельчайшая, какая-то достаточно мелкая, классная деталировка на всех элементах корпуса. То есть, в принципе, это выглядит довольно круто. Ну и вот габариты, собственно, готовой модели. 48 масштаб, они вот такие вот у нас есть. Если не ошибаюсь, у звезды есть, например, как аналог К-52, по-моему, только в 72 масштабе. По-моему, 48 масштабе звезда, по-моему, К-52 вроде как бы не делала. Она делала Ми-24, К-52, по-моему, звезды не доходили. Соответственно, по-моему, и аналогов в 48 масштабе у данного набора нет. Это, возможно, одна из причин, почему Arma Models выбрали как прототип именно эту модель. Да, вот тут немножко отломилось, в принципе, но это как бы основа. Тут ничего страшного в этом нет. Ну, вот так, собственно, выглядит вот фронт работ, скажем так. Отложим в сторону. И остается, я так понимаю, у нас буквально, собственно, элемент подвесов вооружений, пилоны, элементы носа, то есть где радиолокационные системы находятся, элементы кабины. Вот мы видим, что приборные панели вот у нас здесь видны. То есть как бы тут все подкрашивать, конечно. 3D-декали, по-моему, выпускались для К-52 в 48-м. Если не ошибаюсь, Квинта, по-моему, делала 3D-декали. Но они, понятно, напечатаны на 3D. Если на 3D принтере, если не использовать каких-то декалей, то подкрашивать вручную, как-то там имитировать экраны и так далее. Если, конечно, использовать 3D-декали, то рельеф счищать придется, видимо. Вот так это работает. Те самые пилоны, о которых нам много говорили, какие-то магнитики и так далее.
Еще внутренности кабины, соответственно, шасси. Здесь вот видно, что колеса шасси. Ну, кстати, несмотря на то, что отлито шасси колеса в одну деталь, в покрышках, я так понимаю, протектор нулевой. Абсолютно лысые покрышки. Но это, наверное, судя по всему, не очень правильно. Но, тем не менее, почему-то Arma Models решила сделать так. Ну, еще какие-то мелкие элементы. Соответственно, что это? Полом? Нет, это магниты. Это магниты есть. Интересно, я, кстати, только сейчас, я уже, собственно, готовился немножко, так сказать, готовить рекламационное письмо, что мне чего-то не доложили, но я сейчас внимательнее посмотрел. Есть отдельный пакетик, где у нас деталь прицела из чего-то типа прозрачного пластика, но на самом деле это вроде такая же 3D-печать, просто из другого какого-то пластика, материала, то есть это деталь прицелов, она отдельно вот сделана в такой микрорамочке, и в этом же микропакетике находятся у нас магниты. Вот это вот на самом деле то, что мне сначала показалось какой-то осью или каким-то штырем, может быть, я подумал для крепления винта. На самом деле это куча маленьких, буквально микроскопических таких шайбочек магнитов, которые просто собраны в одну, собрались вот так в один штырь. Забавно достаточно это выглядит, не сразу и поймешь, что это магниты. И помимо этого в коробке у нас указано это, опять же, в инструкции. Стекло, деталь 10 стекло. Вот это, собственно, деталь 10 стекло. Да, я, кстати, мелочевку с магнитами не вынимал. Наверное, не стоит этого делать, уж больно они маленькие. В принципе, там понятно, как это все отлито. Вот так решена проблема прозрачного прицела. И решена другая проблема с прозрачными деталями. Это то, что, о чем я уже упоминал, вакуум-формовка. Arma Models не осилила прозрачный пластик, это логично, так как прозрачный пластик, судя по всему, как понятие фотополимерной печати у нас отсутствует. Ты не можешь ничего прозрачного напечатать на фотополимерном принтере, по крайней мере, на момент 23 года. А разворачивать целое производство, у кого-то заказывать рамки ледниковые с прозрачным пластиком для остекления кабины К-52, это фактически разворачивать целое пластиковое модельное производство с этой самой пресс-формой, цехами, производством и так далее. То есть это, судя по всему, будет дороже, чем вся это производство всей этой модели вместе взятое. Несколько раз, поэтому, да, Arma Models идет на компромисс, делает из вакуум-формовки. То есть древнейшая технология производства остекления для кабин и для всяких там гаражных наборов, в которых нет возможности. Собственно, вот вырезать нам имитацию стекла придется из вот этих вот элементов отформованных. Соответственно, все это прорезается, конечно, насколько у нас получится это сделать, и ставится. Не знаю по вакуум-формованным вот таким стеклам, насколько их долговечность, то есть не будет ли там какого-то затуманивания, потемнения со временем, как это все поведет себя в отличие от прозрачного пластика, но вот такой компромисс у нас присутствует. Так, ладно, по инвентаризационной описи самого производителя вроде как ничего ни в чем нас пока, насколько я понимаю, не обманули. Единственное, собственно, по факту у нас осмотр содержимого коробки вроде как закончен. И вопросы остаются, что по факту производитель не дает нам к данной модели никакого вооружения. Этого я немножко удивлен, хотя в принципе это соответствует инструкции, то есть нигде на инструкции у нас не нарисовано, что мы где-то устанавливаем вооружение, то есть у нас все заканчивается пилонами, у нас все заканчивается магнитами, соответственно, которые должны это самое вооружение поддерживать, типа как подвешенное вооружение. Дополнительные упоры для пилонов, в общем, прототип, деталь 30, всякое такое интересное. Но самого вооружения у нас ни в инструкции, ни на рамках, соответственно, нет. То есть, довольно забавный момент, почему, собственно, отливая кучу всего
в 3D, на 3D принтерах, не отливая, а печатая, но почему-то конкретно вот производитель Arma Models решил вопрос вооружений как-то тактично обойти и ни на один вариант, собственно, вооружений нам не дал. Судя по всему, тут идет какой-то, наверное, заброс на тему того, что вооружение, какое вам нужно, вы докупаете отдельно. Мы, дескать, для вас пилоны, подвесы и даже магнитики вам дали, чтобы вы их, так сказать, могли ход-свапом менять на готовые модели, да, но вот сами вооружения, извините, мы решили не печатать. Может быть, оно где-то в Arma Models в магазине идет как доп, может, они предлагают альтернативное, какое-то автомаркетное вооружение покупать. Но это, кстати, момент, вот, пожалуй, самый странный по этой модели, именно то, что вооружение тебе, скажем так, ну, в полный набор, да, не дают. То есть вот в пластиковом наборе 48 масштаб вертолет, представьте, что вам просто не кладут литник с вооружением и говорят, что, ну, извините, как бы вы с вооружением потом как-то сами автомаркетом вопрос решите. Вот такое вот. Это надо понимать. Ну и в конце, что резюмировать, можно сказать, вот так выглядит у нас 3D-печатные, скажем так, уже не гаражные, ну и не совсем массовые, мелкосерийные, скажем так, наборы. Соответственно, что? Из минусов вакуум-формованное остекление, конечно. Ну, это по нашим временам, это, конечно, дичь. С другой стороны, почему производитель так сделал, понятно. Из крупных минусов нет вооружения в наборе, то есть просто нет рамки с вооружением, и, в принципе, производитель, ну, это не ошибка, это не какой-то там пересорт, не какая-то там ошибка при комплектации, действительно просто не подразумевается в данном наборе никакого вооружения, именно ракетного на подвесах и так далее для данного набора. Ну, из плюсов, конечно, детализация, ну, безальтернативность один из плюсов, потому что, насколько я знаю, в пластике нет аналогов в 48 масштабе К-52. Детализация, конечно, очень крутая, то есть, собственно, вся мощь 3D-полимерных принтеров, она здесь видна и чувствуется. Многие крупные узлы, которые в пластике либо вообще невозможно сделать копийно, либо придется собирать из миллионов деталей, при фотополимерной печати печатаются буквально в один крупный узел, то есть это, конечно, плюс. Ну, в общем, вот. Да, ну это и влечет за собой из минусов, это, конечно, долгость и сложность, скажем, отделения этих всех узлов от поддержек. И, ну, как бы сказать, многие узлы в одну деталь, но, тем не менее, очень много мелочевки. То есть от мелочевки нам вот эта крупноузловая печать, она все равно не избавляет, то есть у нас все равно остается огромное количество, ну, всего, вот так скажем, вот такого вот, которого мы никуда не уходим, в принципе, оно все равно все с нами, и мы должны всей этой мелочевкой как заниматься. Эта мелочевка зачастую даже более мелкая, ажурная, чем в пластике это бывает, и клеить нам это все нужно на цианокрилатный клей, то есть не на пластиковый клей, а цианокрилат, с которым работать, ну, все практически знают, это, скажем так, сложнее и неприятнее, чем с обычным клеем. Еще из минусов можно, конечно, безусловно отметить, что в наборе нет ни одной декали. То есть почему-то, опять же, пожадничала Arma Models, несмотря на то, что это как бы боевой серийный вертолет, да, то есть на нем куча технической информации, куча обозначений. Почему-то не очень, я считаю, дорогую услугу заказать какие-то декали для своего набора. В принципе, Arma Models решила оставить это все, опять же, как бы конечному потребителю, которому так или иначе, скорее всего, придется докупать эти декали. По-моему, если не ошибаюсь, сама Arma Models продает там какие-то декали за отдельные деньги для данного вертолета, но в целом это, конечно, ну, не очень такое приятное отношение к покупателю, потому что, ну, во всех наборах есть, почему, собственно, у вас декалей нет. Ни вооружений, ни декалей, то есть, собственно, покупаете автомаркет, видимо, у самой Arma Models. Ну, вот такой вот не совсем, скажем так, однозначный, уже не гаражный, но и, скажем так, не совсем крупносерийный набор, 3D-печатный набор К-52 от Arma Models.